Сегодня мы занимаемся поиском камня на наш водопад и на наш декор нашей окантовки нашего бассейна. Приехали на место, где нашли подходящий камень. Мы будем использовать в нашем бассейне вот такой вот желто-коричневый, даже более бежевый песчаник. Он у нас будет сочетаться с окружающими постройками по цветовой гамме. И такой вот цвет, он очень хорошо сочетается с голубизной нашей изоляции, с синей или голубой пленкой ПВХ. Мы поотмечали нужные нам камни для водопада и для декора, для ступеней. Найдем манипулятор и будем доставлять на наш объект. Что собой представляет выбор камня? Мы, когда приезжаем на площадку, мы выбираем каждый камень индивидуально. К примеру, этот камень мы отметили и будем использовать в основу водопада. Эти камни для декора водопада. А вот такие плоские камни мы отбираем для того, чтобы создать наши будущие ступени. После чего мы, привезя эти камни на участок, заранее знаем более-менее, куда какой камень мы будем устанавливать. На следующий день мы приехали за камнем, контролируем погрузку на манипулятор, чтобы доставить его на объект. Это у нас центральный камень будет для водопада. У нас такие электронные весы, и таким образом мы проверяем вес, который мы загружаем. Вот этот вот камень у нас весит примерно 1,1-1,2 тонны. Вот такой вот тоннаж центрального камня, и также камни, которые у нас будут идти по бокам водопада, они примерно весят по 300-500 килограмм каждый. Приехал наш манипулятор с камнем на объект. Вот наш бассейн. Сейчас будем разгружать с него валуны, ложить их рядом возле бассейна, и потом будем распределять, думать, какой камень у нас куда пойдет. Работа начинается. Идет процесс выгрузки камня на участок. Сейчас мы его ложим возле нашего бассейна, возле чаши, рядом один возле другого. А после будем выбирать, какой камень куда устанавливать. А сегодня мы приступили к работе с камнем декоративным. И первое, что мы делаем, подбираем камни на наш водопад будущий и устанавливаем в нужные нам места. Цепляем камень на стропы вот так вот. Под нужным углом пытаемся их установить. Сейчас мы сложим каркас водопада будущего и будем устанавливать камни по периметру береговой линии и ступеньки. На сегодня работа по камню завершена. Мы выстроили каркас водопада будущего, установили каркас будущих ступеней. Вот так вот по уровню выставили два плоских камня. И камень в качестве декора возле площадки. Вот так у нас выглядит предварительно каркас будущего водопада. Он у нас будет отчасти и гротом. Большой камень у нас в основании, по нему будет стекать основная масса воды. В углублении будет находиться площадка, благодаря которой можно будет наслаждаться водопадом сблизка. Человек сюда подплывает. Здесь будет вымощена площадка, подобная как вот в этой части бассейна. Можно будет сидеть, и вода будет литься тебе на спину или на голову. Это
дополнительный такой душ к другим вариантам использования этого бассейна. Мы с помощью манипулятора выставили центральный камень, на который будут направлены основные потоки. Декор боковой выставили, основу, в принципе, конструкции, чтобы это все держалось крепко. А дальше будет финальный декор. Камни будут устанавливаться на клей Cerazit CM117 морозостойкий и влагостойкий клей. И будет все обкладываться все щели. Все щели с передней части, боковые все нюансы, где видны какие-либо закладные мешки и так далее, щели, дырки. И задняя часть, когда мы проведем трубы на потоке, мы будем муровать заднюю часть, чтобы не видно было этих труб. Также мы с помощью бутового камня сделаем финал по ступеням и обкладку вот этого вот декоративного камня возле площадки нашей. На этом у нас финал по грубым каменным работам, однако это не финал по каменным работам в целом. Еще будут работы с цементом, с клеем и финализация внешнего вида данного грота. Сегодня у нас финальные завершающие работы по камню, клею и цементу. Из строительных работ создаем по периметру стенку, выводим уровень, крайний уровень по высоте нашего бассейна. Создаем ее также с противоположной стороны, завершаем в зоне площадки и входа и облицовываем по всему периметру вот таким вот плитняком, который у нас использован на площадке и ступенях. Далее, в предыдущем видео я показывал каркас водопада, сложенный из валунов. А здесь вы видите каркас водопада, который уже облицован полностью дополнительными маленькими камнями и замазаны все щели. Дырок, щелей между валунами у нас уже нет. Все красиво вымазано, полностью скреплено клеем церазитом CM117. Замаскированы вот так вот у нас фонари. Здесь использован искусственный мох, также в щелях он использован у нас, для того, чтобы изначально придать природности водопаду. Далее, когда тут будет много влаги, здесь нарастет настоящий мох в плане живой и лишайник, и водопад будет еще более смотреться природно. Также остается залить вот эту вот площадку и облицевать ее плитняком таким же, как на этой стороне, чтобы тут можно было находиться. Финализировать ступени, обложить ступени и вымазать клеем, чтобы они жестко у нас стояли и держались. И на этом основные каменные работы будут завершены. Остается еще также взять вот такой вот бут, который мы привезли песчаный, и облицевать заднюю стенку водопада. Задняя стенка водопада будет ложиться на основу. Здесь уже залит бетон под пленкой. На жесткую бетонную основу строим стену и закладываем вот эти все трубы, пространство внутреннее, чтобы водопад был крепким и красивым сзади. Эти все щели, дыры будут полностью заложены вот этим бутом. А бут у нас по цвету подходит под наш валун основной песчаный, так как это песчаники, это с разных мест песчаники, однако цветовая гамма у них более-менее сопоставима. И после этих работ у нас настает финал каменных работ. Далее монтаж оборудования, которое сейчас происходит, засыпка щебнем биоплата, высадка растений и мойка чаши, набор воды.